интересно, есть ли на свете люди, которые не знают, кто такой Шерлок Холмс? Вряд ли. Но именно этот образ приходит в голову, когда берешь в руки вапоразер Proxy от компании Пувка. Необычная форма для вапоразера, но, я думаю, дизайнеров компании Пувка вдохновил при создании образ этого великого сыщика, друга доктора Ватсона и профессора Мариарти. Как всегда, сначала рассмотрим комплектацию этого выпаривателя, его дизайн, устройство, поговорим об алгоритме работы. В конце затронем тему ухода. Ну и, конечно же, сделаем свои экспресс-выводы от магазина Дуда. Теперь мы распакуем вапорайзер и посмотрим, что находится в комплекте поставки. Итак, в комплекте вапорайзера жесткий кейс на молнии, стеклянная камера выпаривания с крышкой из силикона и углеродного сплава, нагревательный элемент в корпусе из силикона, стеклянный корпус вапорайзера в виде трубки, кабель зарядки, инструменты для ухода и инструмент из медицинской стали для манипуляций с концентрированной субстанцией и конечно инструкция. Мы как всегда предоставляем ее точный перевод. Рассмотрим сам вапорайзер. Конечно, дизайн и форма этого паразера – это самая яркая его особенность. Всегда можно представить себя капитаном потрепанной шхуны, ну и, конечно, того же самого сыщика Шерлока Холмса. Корпус из стекла четко повторяет всем знакомые очертания курительной трубки, изготовлен из качественного боросиликатного стекла с цветовым градиентом от темно-серого до прозрачного. Кстати, корпус изготовлен э, вручную, и поэтому по размерам и по форме может иногда немножко отличаться в устройствах одной модели. Из органов управления мы видим на корпусе основного блока кнопку включения, гнездо Type-C для зарядки и светящийся разными цветами индикатор состояния устройства в виде ободка вокруг камеры выпаривания. В устройстве используется несъемный аккумулятор емкостью 1350 мАч. Время полной зарядки вапорайзера составляет 90 минут. И это обязательно нужно сделать перед первым использованием устройства. Управление вапорайзером осуществляется очень просто. После того, как вы с помощью специального инструмента поместили вашу драгоценную субстанцию в камеру нагревания и плотно закрыли крышку, включите устройство трехсекундным удержанием кнопки на корпусе выпаривателя. Кстати, расположение этой кнопки вы можете определить сами в зависимости от своих предпочтений, поворачивая выпариватель в стеклянном корпусе. В этом вапаразере имеется 4 температурных режима от 255 до 330 градусов Цельсия, которые переключаются одним нажатием кнопки включения. Температурные режимы обозначаются цветом светящегося ободка от синего до самого высокого белого. Выберите один из четырех температурных режимов. После этого дважды нажмите опять же кнопку включения, чтобы начать процесс нагревания. Мигающий индикатор на ободке сообщит о процессе нагревания. Тремя миганием и последующим ровным свечением ободка вокруг камеры нагревания вапорайзер известит вас, что заданная температура достигнута и можно делать затяжку. Но не спешите делать ее сразу. Дайте субстанции прогреться хорошенько в течение 50 секунд для лучшего выделения активных веществ. После этого делайте плавную, длинную затяжку, ну и задержку тоже можно сделать подольше. Есть еще режим усиления. Он активируется тремя нажатиями кнопки и увеличивает длину сессии и температуру нагревания. Но не пользуйтесь этим режимом больше четырех раз за одну сессию. Выключается устройство также трехсекундным удержанием единственной кнопки но режим автовыключения, конечно, тоже присутствует. Материал изготовления корпуса этого вапоразера, именно вот стекло, предполагает очень аккуратное отношение к этому девайсу. Ни в коем случае его не роняйте, ну и храните его вот в этом вот жестком кейсе. Уход за любым вапоразером крайне прост. И прокси-отпувка не исключение. Продуйте остывшую камеру нагревания, протрите ее стенки инструментом, который есть в комплекте или всем известными косметическими палочками с использованием изопропилового или этилового спирта. Потом можно помыть стеклянный корпус с использованием моющих средств. На этом можно считать уход законченным и ваш вапоразер готов к новым сессиям. Ну что ж, вывод магазина Дуда такой. Вапоразер Proxy от американской компании Пувка оригинальный, красивый высокотехнологичный, необычный, удобный, простой в управлении, э, вапоразер для концентрированных субстанций. Несомненно, он заслуживает самого пристального внимания со стороны раста гурманов и поклонников концентратов. Ну а вы не забывайте подписываться на наш канал, ставить лайки, все, что там нужно, делайте. Ищите нас в соцсетях, в Инстаграм, в Телеграм. Везде мы присутствуем и готовы к общению с вами. Всем мир!